многие критикуют дизайн Chevrolet Cobalt, обзывают его лупоглазом. Я наоборот расцениваю это как достоинство, потому что у автомобиля очень большие фары, по трассе они меньше забиваются грязью, у них очень большая эффективная площадь отражения света, хорошо формируется пучок света, светят они прекрасно, что на дальнем, что на ближнем, поэтому я не заморачиваюсь там, да, ну дань моде, конечно, узкие фары, но не более того. Узкие фары — это больше проблем. Мне нравится то, что Chevrolet Cobalt с большими фарами, это хорошо. Пройдет мода, большие фары опять станут модными. Поменяется, точнее, мода. Мода, она меняется. Вот, и все, стереотипы сегодня одни, завтра другие. Вот, поэтому не стоит так сильно заморачиваться.